нас тут влог начинается со школы ремонта. Решили у родителей переделывать обои. Молодец. Марк поливает водой. Помощник. Да, поливает. Такой вот бабушкин помощник. Угу. Поливай, поливай. Нажимай. Спросите, для чего поливать водой? Водой поливают обои, но для того, чтобы они хорошо отходили от гипсокартона. Мы подсмотрели эти лайфхаки на ютубе, и вот теперь пользуемся. Действительно хорошо обои отклеиваются. То есть сначала нужно пройтись водой, подождать 10 минут, и потом уже отклеивать. Так что берите на заметку, кто тоже будет делать ремонт. Можете догадаться, в этом влоге будет очень много полезного для тех, кто будет делать ремонт. Потому что мы будем ездить в Леруа Мерлен, Бау-центр и вот прочие магазины за обоями, за клеем. Ну и в целом показывать, как мы делаем ремонт самостоятельно вдвоем с мамой и с Марком. Помощник ужин нам наделал. Получается, нам нужно вот этот слой тоже снимать и до чистого гипсокартона открывать обои. Вот. Марк. Марк. Пока бабушка отклеивает обои, у Марка тут обед. Пюре с котлеткой. Да, Марк? Под мультики. Покушал, и мы переместились наверх, потому что с этим жуком, естественно, ничего сделать нельзя. Он нам, так сказать, немножко мешает, начинает там хулиганить, поэтому кто-то должен прийти сюда с ним посидеть, а кто-то обрывает обои. Хотела сказать по поводу обоев, почему мы так спонтанно решили их переклеить. На самом деле им уже, наверное, лет 20. Да, наверное, где-то лет 20 уже этим обоям. Я же переехала жить в Москву. До переезда мы собирались их оторвать и поменять. Потом, когда я уже переехала в Москву жить, приезжала сюда, мы все договаривались, что вот, давай там переделаем, давай поклеим новые. И все никак не получалось. Вот. Это дело такое. Нужно собраться с мыслями, потому что мы как-то с мамой клеили сами обои в маленькой комнате. Тут еще на этаже есть маленькая комната, и мы решили как-то сами с мамой их поклеить. На самом деле, вроде бы ничего, но мы подобрали так обои, то, что нужно было стыковать рисунки. Это было, на самом деле, очень сложно. Вот реально было очень сложно вымерять, стыковать, чтобы стык в стык и не было видно линии. Ну, короче, как-то так. Мы очень долго соображали. И сегодня такие встали, посмотрели на ютубе, как сорвать обои с гипсокартона. Побрызгали и поняли, что назад пути нет. Поэтому будем делать школу ремонта. Я думаю, конечно, одной частью не обойдется. Поэтому либо делать прям часовую такую, да, часовой влог, либо, не знаю, либо делить на несколько частей и вот так вот выставлять уже по мере, что мы тут делаем. Не знаю, буду еще думать. Пришла тут моя мартышка. Мартышка, мартышка, мартышка. На, забирай. Доброе утро, а у нас новый день. Я уже тут пью кофе. Вот, хотела рассказать про ночь. Ночка выдалась ужасной. Я осталась сегодня ночевать с Марком здесь на большой кровати у родителей на этаже. А мама моя пошла спать наверх. Я, если честно, ей прям очень завидую, потому что он вообще не спал ночью. Я не знаю, он крутился, вертелся, прыгал, скакал, и в итоге толком даже не поспал. Так вот, что хотела я показать. У нас вот такая вот красивая стена. Одна. И все. Больше мы ничего еще не делали. Девочки, у нас тут внезапное подключение. Я сходила в салон красоты. Опять в тот же.
которая называется «По красоте». И сделала просто, посмотрите, какой милый себе маникюр. С мишками. Тут вот такие вот маленькие мишки. Вот такая вот красота. Сижу тут на родных просторах, ем сырок. И жду, когда мелкий мой поест, и все приедут сюда, чтобы мы погуляли в родных просторах. А это? А это? Зульки. А это? Зеленый. А это? Голубой. А следующий Голубой. синий. А это синий. Синий. А это? Красный. А это? Оранжевый. Просто посмотрите, какие тут красивые закаты. Каждый вечер. Вот такая красота. Вы уже поняли, у нас сегодня школы ремонта не было. Вот, я сегодня ходила на маникюр, родители мои ездили за продуктами. Вот. Школа ремонта начнется у нас завтра. Как раз дедушка уходит на сутки, а я, мама и малой начинаем, естественно, обои обрывать. О, только не это, только не фонтаны. Да, конечно, скажи. Всем привет! У нас новый день. Вот такое вот ленивое утро. Точнее, уже не утро, а день. Я Марка уложила спать, сама пришла наверх, вот лежу и думаю, мне нужно записаться к стоматологу. По какой причине? Я буду ставить себе брекеты. И мне уже муж даже спрашивает, то, что ну что, ну когда? Типа ты записалась? Он в Москве находится, я вот в Краснодаре у родителей. И знаете, я не записываюсь, наверное, по той причине, то, что я очень сильно боюсь того, то, что мне нужно будет вырывать зубы мудрости. Это, скорее всего, вероятность 99,9, потому что у кого не спрашиваешь, абсолютно все вырывали зубы мудрости, потому что я понимаю, то, что вот скученность зубов, надо куда-то им, да, раздвигаться, соответственно, нужно вырывать. Но я так боюсь этой боли, вот прям вообще. Вот сижу и думаю, может мне вообще, знаете, всю жизнь походить с кривыми зубами? Да не, ну понятно то, что нужно. Нужно, но я боюсь. Я прям боюсь. Я боюсь, буду лежать вот с такой температурой, там, с вот такими вот щеками. Ой, прям даже не знаю. Поэтому у нас тут во влогах будет и ремонт, и скоро поеду к стоматологу. Я надеюсь, что я все-таки переборю этот страх и запишусь. Я уже выбрала клинику, называется «Имплант». Говорят, что она здесь хорошая, это большая сеть краснодарская. Она не только уже в Краснодаре, и в Москве, и в Дубае, и в Америке есть эта клиника. Ну, говорят, что хорошая. Поэтому вроде как я уже выбрала, куда хочу. Я даже один раз записалась, но мне пришлось отменить запись. Вот. Короче, сейчас буду сидеть, бороть свой страх, записываться и на днях ехать, консультироваться. А может, уже и поставят. Я видела, девчонка одна поставила брекеты, только потом уже вырвала зубы. Не знаю, короче, как мне скажут. Ну вот, пока планы такие. По поводу ремонта пока я не знаю. У нас все стопорнулось. Так как мы это делаем все с Марком, мы с мамой отодрали одну стенку, малой у нас побежал, все разбросал, все, что мы там поотдирали. Ну, короче, он тут хулиганит, и с ним, конечно, это все очень затягивается. Деть некуда, он у нас в садик не ходит. Вот. Сегодня мой батя на сутках, поэтому даже он посидеть с ним не сможет. Короче, не знаю. Сейчас буду записываться к врачу и выйду к вам попозже. Девки, у нас пошел дождь. Просто шпарит. Девочки, поздравьте меня, я записалась наконец-таки к стоматологу. Я, как и планировала, поеду в имплант-клиник.
По-моему, так называется стоматология. Так вот, я записалась на четверг на 3 часа, там 3 с чем-то. Вот. Я поеду узнавать по поводу брекетов. Это, если честно, прям моя мечта. Моя мечта иметь идеальную улыбку, ровные зубы. Вот. Когда мне муж спрашивал, что мне нужно подарить на 30-летие, я сказала: подари мне мою замечательную улыбку. Я хочу себе брекеты. Он сказал: хорошо. Поэтому вот, будем исполнять мечту. Мой рабочий инструмент. Карта тройка. Вот так. Раз. И счищаем. Но здесь надо еще больше воды, да, вам налить? Вот так, вот. Где вода есть. Так, раз. Опа. И второй слой уже снимается. Хорошо. Наконец-то дошли у нас руки. Дедушка у нас с Марком наверху. Дневной сон охраняет его. А мы с мамой чистим стенки. Приехали в Бау-центр. Вот, сейчас посмотрим там обои. Не успели зайти в Бау-центр, как Марк у нас захотел сразу кушать. Кстати, посмотрите, какой ливень идет. Взяли ему сырный супчик, блинчик, сухарики. Вот в таком вот заведении. Уже приехали в Бау-центр выбирать обои, да? Угу. Ну, сначала надо покормить Марка. Дома он не захотел, поэтому пришлось здесь заказывать. Еще будешь сухарик? Марк, смотри, точку. Мы без зонтика, без всего. Давай. Кстати, очень даже вкусный. И суп вкусный, и блинчик вкусный. Правда, Марк суп не захотел, но я попробовала, мне прям понравился. Наконец-то мы дошли до обоев. Посмотрите на вот эту вот просто красоту. Ну просто. Что за львица, тигрица? 4000 стоит рулон. Угу. Так, но мы что-то хотим, вот что-то вот такое вот однотонное, чтобы не стыковать рисунки. Вот, чтобы был немножко блеск какой-нибудь. Вот. Вот такая красота. А вот посмотрите тоже, да? Интересная. А, еще такой цвет. Виталич. Виталич. Бабука. Да, ой-ой-ой. Вы просто гляньте. Интересно. Геометрия.
работает, только не... А, вот цена. Я просто смотрю, тут что-то вот такое. Вот. Не пойму, какая цена. Вот, получается, ценники вот с этой стороны справа. Угу. Вот красивые однотонные структурные обои. Я вообще очень сильно люблю венецианскую штукатурку. И вот обои тоже вот такого вот плана. Мне прям очень сильно нравится. Где 800 рулон. Такой вот немножко переливается. Можно всю квартиру так обклеить. Было бы замечательно. Вот такая вот красота здесь. О, посмотрите на вот эти. Шикарные. И цена 2600. Так, надо найти маму. Мне кажется, они уже тут без нас погуляли и куда-то дальше пошли. Так. Так. Если сравнивать с Lemano Pro, то здесь, конечно, цена выше. Хотя есть более-менее похожие обои. Не понимаю просто, почему такая разница в 2 раза здесь дороже. Вот, кстати, прикольный, да? Переливаются. Ну да, но почему-то тут ценник, он как будто бы в 2 раза дороже, чем... Хотя есть прям модели одинаковые, и цена дороже здесь прям. Да вижу я, да. Может, как раз-таки, потому что он только открылся, они решили выпануть цены на обои. Посмотри, вот эти, которые там 1600, 1700. Ну, 600. Ну да. Так что в Бау-центре невыгодно брать. Ну да, надо в Lemano ехать. Решили еще пройтись возле моли по магазинам. Зацените, какие прикольные в Экрю штаны розовые. Хочу их померить. Просто они настолько ярко-розовые. Так, СК. А вообще сейчас я смотрю, везде по торговым центрам уже пошли какие-то распродажи. Наверное, межсезонные. Взяла примерить эти штаны. А мне в целом прям очень нравится. Зацените. Значит, надо брать. Винни-Пух. Так, надо брать. Я еще взяла себе вот такие шорты. Померить. Вот шорты. Шорты мне тоже нравятся. Так, единственное, я вот заметила то, что здесь вот так вот по строчке разошлось. Сейчас посмотрю, если есть такие же, то я обязательно, конечно, их сейчас куплю. Уже пришли в Глорию Джинс. Вот, выбрала марку футболку. Штаны я не возьму по той причине, то, что они идут с браком. Точнее, я их возьму только, скорее всего, в другом магазине, в другом центре, если они еще остались. Мы уже успели приехать домой. Еще мы зашли в детский мир, и сегодня я успела забежать еще на Валберес. Это днем было. Вот, в детском мире мы взяли марку всякие вот такие вот вкусняшки. Очень любит вот эти вот печеньки, звездочки, водичка. И вот эти вот самые-самые любимые для него печеньки, это вот эти вот с персиком. Здесь у меня шорты. Как я сказала, штаны я не взяла. Так, они вот с такой вот вышивкой. Мне в целом понравились.
Такой материал прям и не толстый, и не тонкий. Прям вот золотая серединка. Вот. А на Валбересе у меня здесь майка Red Flag. Это как я люблю. Они идут как Skims. Сейчас вам покажу. Так, я уже распаковала. Получается, она идет темно-темно-синего цвета. Вот, облегающая. Мне очень нравится. Я ее на пункте выдачи померила. Вот, в размере М взяла. И как раз у меня нет кепки. Я взяла самую простую. Она стоит рублей 400, по-моему, она стоила. Ну, короче, самая обычная кепка, без всего. Если нужно, я оставлю все ссылочки в Телеграме. Вот. Сейчас быстренько все это закину в стирку. Надеюсь, до завтра высохнет, потому что завтра у меня как раз уже врач. Вот я как раз планирую одеться вот так, с кепочкой. То, девочки, влог у меня получился достаточно такой большой, относительно тех, которые у меня уже есть. Вот, буду с вами прощаться. Завтра у меня уже как раз запись к стоматологу, и завтра я буду начинать новый влог записывать. Поэтому, кому интересны распаковки, ремонт своими руками, подписывайтесь, потому что этого у меня будет сейчас очень-очень много. Всем пока!